Я волшебник, дед всевет, мне в обед всего 100 лет. Сказку начинаю, в гости приглашаю. К тем, кто сделал все дела, сказка в гости пришла. Колобок. Русская сказка. Жил-был старик со старухой. Просит старик: «Испеки, старуха, колобок». «Из чего печь-то? Муки нету». «Эх, старуха, по коробу поскреби, по сусеку помети, авось муки и наберется». Взяла старуха крылышко, по коробу поскребла, по сусеку помела, и набралось муки пригоршни с две. Замесила на сметане и жарила в масле, и положила на окошечко постудить. Колобок полежал-полежал, да вдруг и покатился. С окна на лавку, с лавки на пол, по полу да к дверям, перепрыгнул через порог в сени, из сеней на крыльцо, с крыльца на двор, со двора за ворота, дальше и дальше. Катится колобок по дороге, а навстречу ему заяц. «Колобок, колобок, я тебя съем». «Не ешь меня, зайчик, я тебе песенку спою», — сказал колобок и запел. «Я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, от тебя, зайца, нехитро уйти». И покатился себе дальше. Только заяц его и видел. Катится колобок, а навстречу ему волк. «Колобок, колобок, я тебя съем». «Не ешь меня, серый волк, я тебе песенку спою». «Я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, от тебя, волка, нехитро уйти». И покатился себе дальше, только волк его и видел. Катится колобок, а навстречу ему медведь. «Колобок, колобок, я тебя съем». «Где тебе, косолапому, съесть меня?» «Я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от тебя, медведь, нехитро уйти». И опять укатился, только медведь его и видел. Катится, катится колобок, а навстречу ему лиса. «Здравствуй, колобок, какой ты хорошенький!» А колобок запел. «Я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от медведя ушел, от тебя, лиса, и подавно уйду». «Какая славная песенка!» — сказала лиса. «Но ведь я, колобок, стара стала, плохо слышу. Сядь-ка на мою мордочку, да пропой еще разок погромче». Колобок вскочил лисе на мордочку и запел ту же песню. «Спасибо, колобок, славная песенка, еще бы послушала. Сядь-ка на мой язычок, да пропой в последний разок», — сказала лиса и высунула свой язык. Колобок прыг на язычок, а лиса ам его и съела. Вот и сказочке конец, а кто слушал, молодец.